Девчонки, привет! Сегодня я вам хочу показать свой камин, который я недавно украсила, и хочу поделиться с вами, как я это сделала. Сверху на камине висит вот такой веночек новогодний, я его сделала сама. Он не из елочки, это искусственный материал, и я просто купила в Обе такую длинную ленту из елочек с шишками и бантиками красными и сделала в форме кружочка, в форме веночка. И, значит, у меня была вот такая цепочка красненькая и золотистая. Я обернула, так сказать, этот веночек такой цепочкой. Дальше у меня на камине стоят некоторые предметы. У меня есть рамочки с фотографиями, вернее, они сейчас без фотографий. Я планирую туда вставить фотографии и поставить эти рамочки белые и красные на камин. Посередине на камине стоит Дед Мороз и Снегурочка. Их мы тоже покупали в Обе. Посередине стоит домик. Я думаю, это символ нашего благополучия, домик, который мы приобрели в Таиланде. Он называется Домик духов. Туда нужно подкладывать конфеты, сейчас там они лежат, чтобы добрые духи приходили в дом, а плохие уходили, если они таковые есть. Далее у меня на уголке камина стоят свечи белые обычные, и я декорировала опять же цепочкой красненькой. Под свечами висит носочек рождественский, новогодний, куда обычно в Америке прячут подарки новогодние. Я не думаю, что наши подарки сюда могут влезть, но тем не менее я задекорировала именно так. С другой стороны камина у меня стоит тоже свеча. Я купила в Обе вот такую вазочку, декорировала сама мелкими камушками цветными. Вообще, если вы заметили, камин выполнен именно в бело-красных тонах. Красные бантики, красные и белые свечи, красно-белый Дед Мороз. И просто насыпала слоями эти камушки и посередине поставила свечку, которую мы потом зажжем. Сбоку стоит фотография, я думаю, я не буду убирать эту рамочку. Там моя мама, это фотография из молодости, так скажем. Вот. И с другого конца, да, где свеча стоит в вазочке, у меня тоже висит носочек. Я покупала с расчетом на то, что красный это для меня носочек, а синенький, который с другой стороны, это для моего молодого человека. Вот сейчас мы разожгли камин, от него идет тепло, очень здорово. Я, конечно, побаиваюсь, сейчас я осталась одна дома, и достаточно страшно, я боюсь, что я могу с ним не справиться. Вот. В принципе, вот так выглядит наш камин. По бокам, я думаю, расставлю эти рамочки, когда вставлю в них фотографии. И будет очень празднично. В принципе, это все, что я вам хотела показать. Поделиться с вами тем, как я украсила наш камин. И в комментариях, пожалуйста, напишите, как вы украсили свой дом или квартиру. Может быть, есть какие-то интересные идеи. И я, может быть, что-то додекорирую и сделаю точно так же.